Где-то что-то увидел, увидел, услышал в городе, кто-то что-то сказал. там, При выезде с Харькова там окопы деревья, просто сказал, ну такое вот. Там, технику вижу, не вижу, ездят по Харькову, не ездят по Харькову. Много-мало. <музык> Наверное, даже, даже сказать не могу. Сожалею. Что... На тот момент деньги, надо, скорее всего потому что как бы набежала долг за квартиру, мама спрашивала, ты платишь за квартиру? Я говорю, да, плачу. А ну, как бы, ну, не все так честно было, как хотелось бы. А идейно вы поддерживаете вторгнение России? Потому что... Я против войны любой. И до 22, в общем, в общем по здоровью. И задержался. У меня в Рязани живет ребенок. Ну, решил для себя, что уехать к ребенку, да, все, все равно здесь уже будущего, я считаю, как для меня нету. Честно, когда на тот момент я не задумалась, ну, неосознанно как-то так получилось, даже не могу объяснить, почему я это делала. Плохо оттенок эти Я не знала, что могут быть такие последствия после того, как ну, это сделала. Больше я не знаю, что сказать. Если <ч> бы у вас была <на> возможность все повторить, а вы бы это сделали так же? меня в первый день деоккупации, получается, игра. Развозил гуманитарку. Возил, разгружал, раздавал. Вид была цена гуманитарка? От России. Деньги пенсионерам. Типа, помощь. Ну, вроде пенсии, типа, ну, такая помощь называлась. Возможно, как бы обмен, ну, но за это ничего не обладалось. Дядя в России. Во-первых, деньги нужны были. Как-то жить нужно было. Одним словом, виновным я себя не считаю. Как бы в, в, в том, в чем обвиняют, как бы, да, в чем-то, может, не прав, там этот, но как бы никого я не обидел, ни, ни на кого, как бы, ни руку, там, ни слова не поднял, ни волос не повысил. Ты писал ты заел на обувь? Да, писал. Сколько раз? Два раза. Виктор пришла? Нет. За час повномасштабного вторгнення на Харківщині 450 людей отримали підозри за злочини проти нацбезпеки. Про це суспільному повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. До таких злочинів належить державна зрада, колабораційна діяльність, пособництво, несанкціоноване поширення інформації про переміщення збройних сил України. За даними Чубенка, суди в області на сьогодні ухвалили обвинувальні вироки для 127 людей. Жодного фігуранта не виправдали. Можу ось так приблизно виділити це десь 30-40% – Це люди, які за гроші працюють. Десь 30-40% це людей ідейних, які е, підтримують РФ, які мають якесь там шанобливе ставлення до Путіна, його, йому симпатизують, або ж через якісь е, наративи і ПСО стали на підтримку РФ. Е, і десь 10-20% це люди, які, на яких впливають їх родичі з Російської Федерації.